германские войска напали на нашу страну, атаковали наши границы. Начало Великой Отечественной – самый трагический день отечественной истории. Сегодня вспоминает фронтовиков и тех, кто трудился в тылу. Митинг, вечный огонь, красные гвоздики. Потом уже днем всероссийская минута молчания. Это вот 22 июня 41 года. Войну объявили, это мама мне рассказывала. Там была толпа народа фотографироваться сразу. Папа, мама, сестра. Анатолию Семеновичу здесь почти год. А это его отец, ворошиловский стрелок. А вот похоронка. Погиб в 42-м. У меня вот здесь отец. Вот здесь. Поэтому прихожу, и не только. Вот сегодня я иду на завод, откуда он забран, на Первомайке. Сам уже ветеран, сохраняет памятник отцу и другим погибшим фронтовикам на их заводе. Возле монумента славы не только пожилые люди, многие пришли семьями. Благодаря им мы живем, живут наши дети. Надо об этом всегда помнить и стараться рассказывать нашим детям. Хотя наши дети уже мало что об этом знают, им нигде об этом уже не рассказывают. Рассказывают, конечно. Например, в это же время в оздоровительном центре ТЭРА городского департамента по социальной политике. Сегодня здесь в программе мини-спектакль «Посадка аллеи голубых елей». 27 деревьев. Цифра выбрана не случайно. Это 27 миллионов людей, которые погибли во время Великой Отечественной войны. А те иголочки, которые будут на этих елях, это миллионы иголочек. Поэтому память о каждом. В сегодняшней акции участвует несколько отрядов, сотни детей. Самое главное, чтобы наши дети помнили, чтобы память не остановилась на нас. Если дети будут с самого юного возраста включены в эту орбиту понимания, в орбиту гордости за страну, готовности защищать ее интересы и чтить память, тогда у нас все будет хорошо. Всего за лето здесь отдохнут 600 детей, участников социальных проектов, из многодетных семей. Алексей Ковалев проводит здесь уже не первую смену. Здесь просторно, весело, вожатые, очень хорошие, добрые. Ну и вкусно кормят. Те, кто шли на фронт и стояли у станков в тылу, боролись и за детское счастье, за возможность провести каникулы под мирным небом среди друзей.